1837. Меж крон дерев оконце открыл мне старый лес, и я увидел солнце и высоту небес. Попробовал подняться, но силы нет без крыл, и мне пришлось остаться в краю, в котором был. Однажды в день морозный, когда наверняка вот так тоской острожной лилась песнь ямщика, моченую морожку одну просил поэт. Подали, а в окошке последний гаснул свет.